i <laughs> you В целом сессия прошла позитивно, то есть есть конечный результат. На сегодняшний день бюджет города Днежа на 2014 год принят. Приняты практически все бюджетные программы. Камнем преткновения была программа по финансированию средств массовой информации, которую ну, дополнительно будем выносить на следующую сессию, потому что, к сожалению... Ну, не достигли того консенсуса. Вот. Но м -м, не принятие данной программы оно не повлияло на принятие бюджета в целом. Деньги, которые были запланированы в целом на средства массовой информации, на сегодняшний день они пока переведены в резервный фонд. И будут рассмотрены по итогам рассмотрения свободных сумм, которые появятся в февраль, начало марта месяца. Какие гострые моменты, какие гострые обговорения были под час все ж таки принятия бюджета? Ну, первое, это опять-таки средства массовой информации, и второе, это финансирование коммунального предприятия КПВК. В целом вопрос был в плане того, что выделение 350 тысяч данному коммунальному предприятию на погашение разницы в тарифах. Основным аргументом, почему данная сумма сегодня не была выделена, было то, что другим коммунальным предприятиям выделенные деньги направляются на погашение разницы в тарифах за 2009-2010 года. Коммунальное предприятие данное получало компенсацию разницу в тарифах в прошлом году за 2013 год, за 2012 год в размере 450 тысяч гривен. Вот два основных камня преткновения. Все остальное, я думаю, то, что сегодняшний день принято. Будет возможность разблокировать прежде всего работу нашего управления строительного в связи с тем, что до сегодняшнего дня заблокирован счет по решению суда. Вот. Будет возможность выделить данную сумму и дальше значит, обеспечить возможность получения средств кредиторки за 2013 год остальным коммунальным предприятиям, где в данных суммах опять-таки заложена заработная плата работника. Поэтому в первую очередь я со своей стороны буду финансировать именно кредиторскую задолженность коммунальных предприятий, чтобы, ну, скажем, обеспечить их дальнейшую работу. Иные анализы обеспечения, в принципе, на сегодняшний день финансирование, которое проведено, дает возможность нормальному функционированию города Нежина и образования, и медицины, и других отраслей. Угу. Гострым пытанием все-таки было питание финансования засобей массовой информации. Выникала такая думка, чьи затекала на миссия рада в основании властных засобов массовой информации? Ну, все депутаты понимают, что должны быть свои средства массовой информации, потому что ну, арендовать или заключать договора с газетами частными, они, наверное, ну, не совсем правильно. Та ситуация, которая на сегодняшний день сложилась в коммунальных ЗМИ, она не образовалась вчера или сегодня. То есть на протяжении последней каденции, это практически три года, Рада по ряду причин, прежде всего это личностных, в отношении на тот момент руководителей тех или иных средств массовой информации, целенаправленно, целенаправленно блокировала выделение средств на поддержание, хотя выступала везде одним из соучредителей данных средств массовой Информации. И то, что на сегодняшний день накоплена очень большая задолженность данными коммунальным предприятиям, это прежде всего, конечно, последствия такого отношения Рады к своему детищу. На сегодняшний день одним из аргументов, почему не, не было желания финансировать газету Висти, является создавшаяся большая задолженность. То есть задолженность около 600 тысяч гривен. Вот на сегодняшний день бытует мнение, что проще выйти из соучредителей данной газеты, составить график погашения задолженности по заработной плате, а дальше трудовой коллектив пусть определяется. У нас есть также вторая газета Нижеский висник, где мы также находимся одним из четырех основателей данного издания. И как раз таки вот сегодня была попытка выделить финансирование в размере 100 тысяч гривен именно на поддержание данной, опять таки, коммунальной газеты. А на перспективу на следующую сессию комиссия по законности одно из предложений в ходе обсуждения было все таки готовить проект решения и выходить из одного ну, основателя газеты Вести. По телевидению ситуация, почему не выделили, потому что была попытка принять комплекс на программу, где четко прописать, какому средству массовой информации, какую сумму будем выделять в 2014 году. Ну, Из-за этого в процессе этих дебатов спор, к сожалению, не, не был решен. Ну и приняли Соломонова решение перенести на следующую сессию принятие данной бюджетной программы и внести изменения уже в сам бюджет. То есть те 300 тысяч, которые изначально запланированы в выделении средств массовой информации, они находятся в резерве. Их никто никуда не перераспределял. Иншими словами, вы все-таки намагаетесь берехты за Да, конечно. Это однозначно, что они должны быть у нас. Во-вторых, люди действительно работали, есть кредиторская задолженность. Люди должны получить деньги, те, которые не заработали.